Всем привет! С вами Милка с канала Милка Чоколэйт И сегодня я буду делать необычное видео для моего канала Обзор на мой личный дневник Дневник у меня находится вот в таком вот синем блокноте с бабочкой Бабочку я наклеила только вчера Мне купили вот такие вот выпуклые наклейки Они очень классные, мне очень нравятся Давайте же посмотрим На самом деле Когда мы его открываем, мы видим такой разнос Дальше тут кривым почерком написано Стихотворение, которое узнают, наверное, все те, кто ведут личные дневники. Прошу дневник не трогать, листы не вырывать, А то хозяйка злая по морде может дать. И тут м -м, бабочка. Я опять же, я же Почему это написано коронпочерком? Потому что мама мне подарила на День Святого Валентина дневник. И вот эти вот выпуклые сердечки. еще купидончик с, с конфеткой. Я... И когда это книга не писалась, эти сердечки были уже наклеены. Вы видите, что вот на первой странице такие вот холмы. И было очень тяжело писать. Ну, тут у меня выписка из головы. Как вы поняли, это День Святого Валентина. На первой надпись. А, на лапью тут День Святого Валентина. Вот эти И еще тут я немножко написала. Вот мои любимые люди. Мама, папа, бабуля. Там другие. Тут также есть вот такое вот сердечко. И, над... и кто мне нравится. Тут пока никого нет. на тот момент никого не было. Тут выписка из лавы. Считать часы, когда вы врозь. И близкий человек, кто это? Мое мнение. Тут Людмила. Имя. Высочение моего... моего имени. Людмила. И тут с трех разных сайтов вырасти из журнала Мода Манго детская. Тут школьная жизнь. Это мне купили вот эти вот наклейки в честь того, что я сдавала кровь в Вену. Мне дальше купили сердечко. Ой, простите. Вот тут расписание моего дня. На этой странице первое. Прозвенел будильник, пора в школу. Второе. Путь в школу. Третье. Учусь. Четвертое. Прогресс в школе. Пятое. Игры после школы. Ну, в смысле, не игры, это говорю подсказано. Там какие-то разговоры, болтавки. Не знаю. И тут три карандашика показывают на I love to learn. И, и тут внизу я люблю учиться. И моя мысли, почему я люблю учиться, для чего. Тут мои друзья. Тут два человека мне очень близких. Это наклеечки такие. Опять наше сердечко. Вот это с принцессок вот этих вот. Которые мне мама, кстати, тоже подарила за кровь. Это с школьных наклеек. Это кинда сюрприз. Мне попался вот такой фиолетовый. Фиолетовый динозаврик, если кому интересно. Дальше идет меня. Тут кто побеждал у нас давно с Бауна. Даже дольше, чем дневник. И я раз... И когда я я решила страничку. Вот тут от коробки ума выроска, я ее сохранила. Все выросли. У -у -у. Тут победительница, мама, мама, мила, мила, ничья, мама, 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 Саша и так далее. Тут опять наклеечку, которую я сама рисовала. И в общем, этих вот мишных пингвинчиков. Это как скажу, если кто-то не понял. И почему они желтые, вы увидите на следующей странице. И от нечего делать написала рисунки. Я знаю, что у нее правильный перенос. Но я, чтобы было все, так сказать, равномерно. Если бы тут было на было бы не очень красиво. И тут у меня наклеечка Белоснежка, Жасмин и ответственность. Вот почему-то По расписание дня мое Будет очень неаккуратно, но вот мне просто надо было чем-то запомнить эту страничку. И тут, опять же, чем запомнить эту страничку, я не знаю, поэтому я написала, срисовала вот такого вот жирафика и написала Мадагаскар. На тут у меня мои мысли. Это на молоке, если знаете, так вот сюда вот надувается воздух. И, и там, чтобы пачка с молоком стояла. Я сделала это как пирогу, он раду, пирог. перо. Она раньше была надута, уже с Тут перо пишет. Ну, тут просто карабля, а тут настоящий. Вот мой сон. Он очень интересный, поэтому я решила его переписать. Тут High, вот учеников, монстр Хай, страничка, биографии таких учеников школы монстров, как другу Лаура, Клео, Фрэнки и Лагуна. Вот тут также питомцы и черепки Опять страничку Мастер Хай. Тут текст. Ну, вот тут Клео данный Зетенс. И три подружки Другу Лаура в Фрэнсиходе. Тут ужасно некрасивая девочка. Это был бантик от, бантик от конфетки. Я и мама придумала это сделать как юбочку. Мы с мамой одно время очень вместе так вели дневник. она что-то находит сразу. Мило тебе для дневника, конечно, не вместе рисовали, но она мне все, все материалы все давала. Вот я очень долго рисовала эту девочку, два дня, ну не в смысле два дня, день и ночь. Но снова рисовала, бросала, и в итоге я взбесилась, у меня использовала рисунок. Тут сегодняшний день, 19 февраля. Тут у меня страничка с анекдотами, это писалось давно. Это блестками так оно покрыто. Смайлики прикольные, смех разва. А это прикольно. То грустный, то веселый смайл. Мне прикольно. Тут страничка мои питомцы. Две странички. Я еще не запомнила его до конца, я тут начала и я буду стараться. Да, этом все заполнять дневник, прям вот заполнять заполнять, если кто-то не видит. Вот, только я только это запомнила. Я думаю, что у меня все будет хорошо. Мой дневник когда-то будет заполнил. Еще я также хочу ну, я Знаю, что видео получилось очень долгим, но все же я надеюсь, вы досмотрели его до конца. Если вы досмотрели его до конца, особенно девочку по имени Камила Сладко, то тебе сейчас будет приятно. Хочу тебя поблагодарить за то, что ты, ну, ты очень мне дорога как подписчица, как человек, потому что ты очень милая, добрая, чудесная девочка. Я очень рада, что на моем канале есть такие люди, которые меня поддерживают. Я надеюсь. Со многими зрителями моего канала я еще не знакома, ни в комментариях, никак. Поэтому вы можете написать мне в комментариях, я вам что-то скажу. Так, и уже 16 подписчиков, я обещала, что на 20 там, да, с чем-то будет конкурс. И вот я буду стремиться к этому, и я уже выбрала даже приз для вас. Мои дорогие подписчики. Еще раз огромное спасибо девочке по имени Камила Сватко. Еще раз. И это было с вами была Милка. Подписывайтесь на мой канал, те, кто еще этого не сделал. Ставьте лайки под этим видео и пишите комментарии. Хочу напомнить еще, да, это моя традиция. Я напоминаю, что все комментарии с оскорблениями и с матными словами будут занесены в спам. Пока!